И снова приветствую на канале. Сегодня разберем электроусилитель руля автомобиля Hyundai Elantra. На этом ИУРе при повороте рулевого колеса влево-вправо был слышен звук удара, биения, а также при наезде на кочки, камни, какие-либо препятствия колесом происходила отдача биения в руль. Снимаем его, открутив 4 болта крепления по 2 снизу и 2 сверху, а также отсоединяем редуктор ИУРа от привода рулевой рейки. Предварительно, конечно же, снимаем облицовку нижней части панели, а также облицовку рулевого колеса и отсоединяем все контакты. После того, как снимем электроусилитель руля вместе с рулевым колесом, мы отсоединим руль от редуктора ИУРа. Для этого потребуется открутить 3 болта крепления и рассоединить рулевое колесо и ИУР. Для дальнейшей разборки нам потребуется отсоединить электродвигатель с управлением от самого редуктора. Следует также обратить внимание, что соединение рулевого колеса и электроусилителя происходит за счет пластиковой шестеренки, которая здесь видна. Поэтому не рекомендуются резкие повороты руля влево-вправо до упора, так как это может привести к преждевременному выходу электроусилителя из строя. Перед тем, как снять электродвигатель, следует открутить крышку корпуса редуктора, так как под ней находится шлейф, который следует отсоединить. Иначе это может привести к тому, что вы повредите либо провода, либо сам контактный шлейф. Под крышкой, кроме контактного шлейфа, также находится прижимное кольцо, которое обеспечивает надежную фиксацию планетарки в редукторе относительно крышки корпуса. И только после всего этого мы можем безопасно отсоединить двигатель от редуктора. Как оказалось, по большей части причина стука в ИУРе была именно в соединении между электродвигателем и редуктором. Муфта, которая находилась в соединении, выполнена из резины, она рассыпалась, из-за этого образовались зазоры между редуктором ИУРа и электродвигателем. Данную муфту пришлось делать вручную. Сейчас в видео покажу, как она выглядит на самом деле. Еще одна возможная причина стука в ИУРе — это появление зазоров между червяком редуктора и планетаркой. Это происходит из-за того, что червяк выполнен из металла, а сама планетарка исполнена из полимерных материалов. В данном случае в качестве профилактических мер было принято решение разобрать редуктор и произвести смазку. Для этого со стороны крепления привода рулевой тяги нужно было снять стопорное кольцо и извлечь вал вместе с планетаркой из корпуса редуктора. Теперь остается лишь произвести сборку электроусилителя руля в обратном порядке и установить на автомобиль. По итогам выполненной работы хочу посоветовать эксплуатировать данные автомобили, в которых устанавливаются электроусилители руля, более бережно, так как вы видите, что большая часть деталей в данных моделях исполнены из полимерных материалов, что не дает гарантии долгосрочной их работы. А это может вылиться в очень приличную сумму при ремонте данного оборудования. Если у вас возникли вопросы по данному видео, пишите. Не забывайте также подписаться на канал,
Оставляйте свои отзывы в комментариях, ставьте палец вверх. Конечно же, если видео было полезным для вас, заходите на канал от сада до ремонта чаще. Здесь есть много полезного по ремонту и садоводству. До новых встреч на канале. Пока.